Я думаю, что никакая новая конституция, пока не, не будет выполнена это, не, не нужна никакая новая. Пока не будет выполнена это, от точки до точки, от, от э, статьи до статьи, я считаю, эту конституцию итог, вернее, почему привел привел. О, грому. Тобто перший сокрушительний удар нанес по конституції Євромайдан, здійснивши переворот. Який переворот? переворот. Який переворот? Другою. Второю... Не трою... ви поясніть, поясніть, поясніть. 2 -е мая по конституції. Незмінно Третій удар нанесла безсмислена війна. Безсмислена абсолютно війна. А від хто воює? Хто воює, скажіть? Хто воює? Ну ви кажете війна, а хто воює? Я хто воює Вот що. туда поесть, парень, кто воює? Не мешайте, потому что они дискуссии идет. И сам поезжай в АТО, бык! Да, Туда, да, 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 да. И вообще, научись говорить по-русски от Мороза. Я буду разговаривать такие мовы, которые мне зручны. И нечего здесь находиться и пиариться Моя тупиться. Вот и наше законное право, право в своем право, городе. До речи. До речи, Иди со гарантует гражданам Украины свободу пересувания по территории Украины. Иди, иди, не бегает. Вы. А ну-ка начнем. Валяются. отсюда! Валяются. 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 девяносто первом году... Валяются. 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 В 1991 году распространялась листовка, яка Украина богата. Она действительно, и как ее тихо, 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 пожалуйста, и как ее воровывают.

а дальше проистекает ток. За 24 года эти козлы умудрились развалить страну. Вы страну просрали, колбаса по 2,50 была, да? Просрали, это вы. Ужас. Да где у что-то есть? не встали не Сталина на вас нет. Сталина на вас нет. Понимаете? Во время Сталина вы бы тут не стояли.